Ну і настав час смачного сніданочку. У нас на зв'язку вже перший гість з'явився. Це шеф кухар і засновник асоціації «Шефи Дніпра, керівник проєкту «13 шефів. Доброго ранку, Дмитро. Дмитро Єгупов, так у нас на зв'язочку. Дмитро, як як чудно, Слышно хорошо. Доброе утра. <сум> Тож розказуй, як що ти чим ти займаєшся на карантині? Як змінив твої плани карантину? Чого вивчив? Вивчив нового. Ну, неожиданно для всех появился в нашей жизни карантин и домашний режим. Вот, но работа не приостановилась. Мы закрыли заведение на ремонт кухни. И во время карантина занимался планировкой. Да, то есть периодически выезжал, консультировал строителей, да, контролировал стройку кухни. Вот, но все равно времени было много и занимался ну, в первую очередь режим домашний это спорт по утрам это правильное питание, потому что мы знаем, что тот кто слабо следил за своим здоровьем, наверное пару килограммчиков за карантин набрал. Вот. Поэтому выходил в прямые эфиры с коллегами, из других городов. Также мы там о завтраках говорили, что-то готовили в прямом эфире. И вот сегодня я хотел вам показать рецепт омлета пуляр, который готовили совместно с шеф-поваром из Санкт-Петербурга. Очень интересный рецепт и простой, и интересное приготовление. Вот. Также самообразование, но ну, это очень классное время было для того, чтобы подучиться, времени свободного больше, это чтение книг, это онлайн-курсы различные, то, что касается и профессиональной деятельности, чтения книг кулинарных, осваивал новые техники, новые сочетания продуктов и работал над новинками в меню, которые мы запустили вот после того, как можно было открыть летние площадки. По поводу развития, а, также занимался написанием книги не кулинарной, правда, а книга по направлению управления кухней такой вот интересный момент mm -hmm. я всегда себя в этом направлении качаю и поэтому решил э, те навыки которые есть описать и поделиться с коллегами это очень интересный момент в ближайшем будущем это будет доступно вот ну, в принципе, это основные моменты, чем занимался. Думаю, что э, провел время с пользой, и жалеть об этом не буду. Э, некоторые планы не успел сделать. Карантин быстро закончился, так как э, много событий происходило в это время. С одной стороны, казалось бы, что карантин, э, что делать, а на самом деле оказалось, что все, что захотел сделать... То, что руки не доходили в обычной жизни, я всегда откладывал на потом, взялся за эти моменты, чтобы их упорядочить. Ну и больше, в большинстве э, в своем доделал до конца, но какие-то вещи еще буду доделывать. Я так понимаю, что карантин внес свои коррективы у проект 13 шейфов, что сезон не запустился, или он просто отклался трошки. Расскажи про это. Да, мы планировали запустить проект 13 шефов, но так как сейчас сложности в принципе в, в этой сфере, да, заведения не работают, ждут возможности открыться, и поэтому ну, логично, что проект мы остановили, запуска не произошло, и возможно в этом году мы займемся формированием участников на следующий год, потому что... И, во-первых, мы не знаем, когда карантин действительно закончится, его каждый раз откладывают. И для проведения сезона необходимо минимум 10 месяцев. Да? И даже если мы запустим его летом, мы не успеем его провести в полной мере в этом году. Это будет или короткий какой-нибудь сезон, там несколько ужинов, или, возможно, мы просто этих участников перенесем на начало следующего года и с февраля месяца стартанем От в такому форматі ну гарні новини для тих, хто тільки збирається э, долучитися до цього проєкту. Чи можна, до речі, ще долучитися, якщо хтось зараз так думає, э, з приводу того, чи долучатися до цієї ініціативи, чи можна це зробити? Так, да, в будь-якому випадку познайомитися і умови учас... участі в проєкті, розібратися, це дуже хороше час, і практика показала, що. сложно было найти свободное время у шеф-поваров, управляющих заведений, чтобы с ними встретиться, рассказать подробно, поговорить. А несколько встреч происходило еще в начале самого карантина, и проще было достучаться до, до ребят, они находили свободное время, у них проявлялся интерес и больше времени для того, чтобы разобраться. Поэтому как бы, мы открыты в социальных сетях, если кто-то интересуются, конечно, пишите. Мы будем отвечать, встречаться и общаться. Тоже, долучайтесь. И сранку, как всегда, мы говорим про снеданочки. Расскажи, какие снеданочки ты полюбляешь готовить ранку для своей родины? Ну, вот я в течение uh, карантина вывел для себя формулу. Это uh, каша и крупы утренние. То есть, это хороший источник углеводов, сложных углеводов, которые дают энергию на день, и они дают эту энергию на длительный период. То есть, если простые углеводы и быстрые, это как сладости там, и всякие остальные штуки, они как бы дают энергию, но на короткий промежуток времени. Сложные углеводы – это каша, это злаки, это возможно с утра употреблять картофель или бобовые, то есть они богаты крахмалами и углеводами, которые э, дают много энергии. И завтрак это то время, когда тяжелая пища переваривается э, проще всего, потому что энергии с утра чуть побольше. Если в обед или вечером это не очень хорошо тяжелую пищу есть, потому что э, ну, там отдых уже вечером, да, и длительное время организм потратил энергию в течение дня, то с утра это как раз то время, когда можно это сделать. Поэтому э, и тяжелые белки тоже перевариваются. Поэтому это блюдо из яиц, это блюдо из круг. Я очень люблю кускус, добавляю туда э, простой рецепт, например, взять кускус, запарить его э, на бульоне или просто на воде с оливковым маслом, добавить туда мелкорубленной зелени, которая у вас есть, там лук зеленый, петрушка, кинза, укроп. Перемешать, добавить помидора и пожарить яичницу, газуня. Это уже быстрый завтрак и он полезный будет. Также можно сварить, например, яйцо пашот даже в микроволновой печи. Это очень легко сделать. Вы берете стакан, наливаете туда воды, добавляете немножко уксуса, соли, и разбиваете туда яйцо аккуратно. Ставите на 30 секунд микроволновую печь на максимальной э, мощности. И через 30 секунд вы получаете яйцо пошот, которое сверху будет отварное, а желток внутри будет жидкий. Таким образом, если у вас есть, там, например, овсянка, которую вы запарили быстренько и положили э, яйцо пошот, у вас уже довольно-таки здоровый, быстрый завтрак, который будет интересен. Если что-то посложнее, то можно уже сделать, вот как я говорил, омлет пуляр. Он чуть-чуть э, больше требует технологий. Там нужно отделить белки от желтков, желтки поджарить как блинчик на сковородке, а белки взбить и выложить сверху. И в духовочке потом пару минут довести. У нас получится омлет, в котором будет э, один слой из желтка, а второй слой пышный такой, как бисквит из белка. Мы его разрезаем и складываем пополам. А соус я делаю отдельно. Это сливочный соус из сливок, шампиньонов и зеленого лука. С добавлением там соли и перца по вкусу. Очень быстро. Чуть-чуть сложнее, чем какое-то простое блюдо. Но это уже интересно. Оно уже имеет такую нестандартную текстуру. И это уже как бы завтрак такого ресторанного типа. Дмитро, якщо Привет. хочеться да. зранку чогось такого смачненького, розкажи, як зробити ідеальну випічку, щоб така зі скоринкою, щоб не пригоріла ніде, Щоб ось така смачна, смачна, щоб побалувати свого коханого чи кохану. Ну, щоб зробити це не складно, я думаю, необхідно взяти хороше тестову, бо можна зробити самому, или купити в супермаркеті, наприклад, слоєне тесто. Ну вот возьмем пример, взять слоеное тесто бездрожжевое и пока оно еще подмороженное, раскатать его и завернуть, допустим, в лодочке, засыпать вовнутрь этой лодочки тертый сыр, это может быть сулугуни с обычным твердым сыром и запечь в духовке при температуре 180 градусов минут 10-12 и это слоеное тесто должно подойти, быть хрустящим, внутри будет расплавленный сыр, и добавить туда уже при подаче э, желток яйца, который вот как хачапури по аджарски делают, э, смешивает потом с сыром, вымешивает в такую однородную массу, сыр начинает тянуться, и хрустящие корочки этой лодочки можно отламывать и вмакивать в этот э, расплавленный сыр. Счастье кофе можна утром доволі таки неплохо позавтракать. Ну, до, до речі, от сказав про каву. Яким напоєм надаєш перевагу зранку? Разом зі сніданком чи це кава, чи це чай, чи це просто вода або сік? Обов'язково воду. З утра, як просипаю, сделаю зарядку и випиваю стакан води. Это ритуал кожне утро Вообще, в принципе, в течение дня пью воду много, там около 2-2,5 литров. Это необходимость. И э, пью кофе. У меня есть небольшая кофемашина. Я варю себе кофе без молока и без сахара. Иногда пью чай. Чай тоже интересно. Э, можно просто зеленый или черный без сахара напитки пью с утра. Тоже важно минимум сахара, потому что это Быстрые углеводы, как я говорил, они дают э, ощущение того, что энергия есть, но эта энергия очень быстро кончается, и потом ну, человек начинает истощаться, настроение падает, и в течение дня уже на какие-то обычные задачи энергии не хватает, а это э, главный, наверное, источник и настроения и отношения между людьми, и, ну и в принципе вообще повседневной деятельности. Тож, якщо настрій ну, ваш не дуже, зверніть увагу на те, як ви поснідали. Тож, Дмитро, так розбурхав е, апетит, апетит так, вже хочеться щось приготувати. Перед тим, як ми підемо на кухню, розкажи, що потрібно приготувати, ну, тобто, що мати, які інгредієнти для того, щоб зробити омлет. Значит, нам потрібно 3 яйця, потім нам потрібно сливок, можна, нежирних процентів 20 грамів. 100-150. Шампиньоны буквально 2-3 штучки, там грамм 50-80. Пару перышек зеленого лука, соль, перец, ну и чуть-чуть растительного или сливочного масла для приготовления. В принципе, для омлета этого будет достаточно. Ну что, будем готовить уже? Так, ходим готовить и увидим результат, власне, что из этого выйдет. Для приготовления омлета пуля нам понадобится 3 яйца, растительное масло, соль, сливки, шампиньоны и зеленый лук. Начинаем готовить. Дякуємо тобі за чудовий рецепт, дійсно швидко, смачно і неперевершений аромат. Такий стоїть теж зробіть обов'язково цей рецепт і побалуйте своїх рідних та близьких. Дмитро, ну наостанок щось якісь мотивації, якісь побажання для глядачів, щоб вони на карантині провели провели свій час максимально ефективно, можливо, спробували щось, якісь нові рецепти, новій кухні. Да, я желаю глядачам, э, щоб всі. Обращали внимание на свои запланированные задачи и дела, которые откладывали всегда на потом из-за нехватки времени. Карантин ⁇ это очень интересное время для того, чтобы посидеть, подумать, разобраться в этом и сделать то, что было действительно для вас важно, но руки до этого не доходили. Используйте карантин с пользой, и я думаю, что будет все класс. Набирайтесь новых знаний, новых навыков. Это время в любом случае будет полезно для вас в будущем. Ну и также я знаю, что многие начали дома готовить. Это тоже классный э, навык новый. Если кто-то не раньше не готовил, а сейчас научился э, вкусно готовить и радовать своих близких, это прям супер. Поэтому э, еще раз, это интересное время. І спортуйте його умом і з Всім пока. Це найголовніше. Дякуємо, Дмитро, що сьогодні долучився до нашого ефіру. Побалував нам з смачненьким рецептом. І я нагадую, що сьогодні в нашій студії долучився Дмитро Єгубов, шеф-кухар, засновник асоціації «Шефи Дніпра, а також керівник проєкту «13 шефів. До наступної зустрічі. Дякуємо тобі.